все хорошо у нас, без происшествий, как говорится. Вот. Ну, то есть никаких изменений не вижу. Я думаю, все это надумано. Ничего не поменялось. Никто нас не трогает. Точно так я езжу, проезжаю и блокпосты, когда еду хоть в Харьков, хоть в Красноармейск. Не знали ситуации, не знали, как это отразится, что это будет. Наоборот, мне кажется, как-то более спокойнее стало. Более под охраной мы теперь. Підприємство не змінило свій ритм роботи. Все, всі роботи виконуються в штатному режимі, в плановому. Це утримання зовнішнього освітлення, виконання поточних капітальних ремонтів освітлення. Ну і наразі ті роботи, котрі в нас зараз зв'язані з предноворічними святами, тобто готуємо ілюмінацію, як ми зараз бачимо. Як завозили товары, так и завозят. И через день и берем дуже-дуже мало, чтобы не залеживался товар. Живу одним днем ничего. Я не переживаю, что когда-то все исчезнет. Я надеюсь, что все равно все будет. Так что зачем делать запасы, чтобы они потом пропадали, там что-то завалилось? Заканчивается, вижу, заканчивается. Прихожу, покупаю и все. Все медикаменты в наличии, поставки регулярные, паники никакой нет. с момента введения военного положения, как бы в первый день, конечно, наблюдали значительное колебание курса, как бы доллар пошел на увеличение резко, но на данный момент все стабилизировалось, как бы курс вернулся на свои прежние места, максимально было 33,5 продажи доллара, сейчас он 28,20. Це означає, що збільшена кількість мобільних блокпостів, Іде перевірка, звісно, громадян на них і також посилені наружні патрулі по місту. Як можна сказати так, що для пересічного законопослухняного громадянина нічого не змінилося.